Вітаю Харкове, слава Україні! Я хочу тут декілька слів сказати. От ніколи не здогадаєтесь про що. Похвалити пана Кисельова. Чесне слово, я зараз поясню. Прийдіть додому, знайдіть в Ютубі, там є така відривок з його новостійної передачі десь приблизно півроку чи рік тому. которая называется силы специального назначения России. И там Вин абсолютно открыто в программе Вести показывал, что вот наконец у нас в России созданы силы специального назначения для деликатных операций за рубежами России. Причем конкретно он пишет о том, что, ну не пишет, говорит слух на всю Россию, о том, что... При необходимости мы будем переодеваться в форму соседних стран и будем заниматься решением задач, необходимых, деликатных задач, необходимых для нашего российского государства. Абсолютно открыто! Присутствующих были э, э, на защите Парка Горького, там, где нас били бандиты гепы и так далее. Я вижу наших друзей. Это было в 2010 году. Но! И тогда, при том, что у нас милиция гнилая продажная, при том, что у нас э, мы имели дело с бандитами. Даже эти бандиты, это граждане Украины, которых надо судить, но опять-таки это граждане внутри Украины. То, что происходит сейчас, то, что мы видим кадры с Киева, мы имеем дело не с гражданами Украины уже. Мы имеем дело с агрессией России, со специалистами деликатных операций. Деликатная операция заключается в похищениях, убийствах и пытках граждан Украины и в разжигании в Украине гражданской войны. Путин геть! Путин геть! Путин геть! Путин геть! Путин геть! Я полностью согласен с теми людьми, которые говорили, что это наша стратегия теплого океана не срабатывает по одной единственной причине. Потому что нам сейчас противостоят даже не эти зажравшиеся бандюки из партии регионов, как во главе с их, так сказать, пандой. Нет. Реально сейчас нам противостоят специальные силы Российской Федерации, которая успешно подавляет свой народ и которые пришли к нам выполнять, защищать интересы Путина. Потому что Путин больше всего боится, что то же самое, что в Киеве, повторится в Москве, что на Болотную площадь выйдут не 100 тысяч человек, а миллион. Поэтому он превентивно послал сюда своих убийц, пытать, мучать наших людей и провоцировать максимально гражданские столкновения. И я хочу еще одно сказать. Наиболее позорная роль в этом, к сожалению, нашей харьковской парочке с Ладокой. Я немножко слышал, как э, господин Доткин становился у нас, по-моему, он что уже, доктор наук или там защищался. Но я вам скажу, что некоторые коллеги, которые были там преподавателями, чуть не умерли от смеха при всем этом. Но это умный <соспит> человек постоянно пишет в Фейсбуке вещи для постоянного провоцирования взаимной ненависти. Однако то, что делает Кернес, это еще на порядок хуже и подлее. Кернес, по сути дела, сейчас работает даже не на Януковича. Он работает на гражданскую войну. Он работает на Путина. И я хочу сказать, я несколько раз общался с этим человеком. Не он, естественно, мягко я его не люблю, но он мне казался, по крайней мере, не дураком. То, что делает он сейчас, это невероятная глупость, прежде всего для него же. Он работает лакеем и подстилкой Путина. Кернес, шлюха Путина! Кернес, шлюха Путина! Кернес, шлюха Путина! Кернес, шлюха Путина! Кернес, шлюха Путина, Геннадий Адольфович, мне стыдно за вас от всех харьковчан. Вы уже не тот крутой матч, который вы себя показываете. Вы всего нашего лакей, которого Путин потом выспаркается и выкинет. И я думаю, что главное, что делаем сейчас мы здесь, защищаем честь Харькова. И я призываю всех людей, Которая считает, что вот дескать вот тут...